с юридической точки зрения, то оснований для проведения внеочередной сессии на сегодняшний день нет. Потому что те документы, которые были представлены руководителями оппозиции, они содержали в себе либо подложные документы, либо сфальсифицированные документы. Почему у меня есть основания так говорить? Потому что дата сбора подписей, которая была объявлена 22 января, в этот момент части людей практически не было на территории Украины. Это один момент. Второй вопрос. Не все депутаты, даже те, которые были на территории Украины, тоже подписали, поставили лично сами подписи. То есть на лицо фальсификация и мошенничество. Наверное, два года или сколько оппозиция паразитирует на Тимошенко и на всем остальном. Потому что они сами не работают с избирателями, не ведут активных коммуникаций, а только пришли, отчитались, вот мы там стояли около там, в Харькове, или мы там провели митинг какой-то, вот мы поехали в Европу, хорошо провели каникулы, ну и для того, чтобы отчитаться, вот мы сфотографировались с флагом или с фотографией Тимошенко там около какого-то здания. Реально системной работы нету.